Ребятки, собрались мы жарить курицу на костре. Дима пошел в магазин за хлебушком. Я не знаю, какой купит, я тоже хочу обжарить его. И за водой сладкой доча попросила. Ребятки, посмотрите. Сегодня я буду пить за папино здоровье. Прикиньте, пятишку достали, ребятки. Здесь у меня вот так курица. Ну, перец, соль и майонез. Больше ничего. Вот эти хотим обжарить на костре, попробовать. Мы сейчас с дочей пробовали одну. Прикольно, они так тянутся. Это я буду заправлять майонезом салат. Здесь капустку я сама готовила. Очень вкусная. Лучок добавила и маслица. Тут лучок, перец. Такой простенький. И, девочки, смотрите, у меня муж какой букетик сделал. Классно так. Сразу настроение поднимается, да? Классно. А у нас сейчас было же солнышко сегодня, а сейчас так пасмурно, знаете. Ну, 19 градусов. Тихо, спокойненько так. Ну, классно. Так будем сидеть, отдыхать сегодня. Поставлю вас потом на штатив, и будет мукбанг у нас. Ребятки, пришел мой халюсенький. Поставил он целиковую. Не говорите, что не прожарится. Все прожарится, все покажем. Все, ребятки, готово. Очень готово. Целая курочка. Ух, сейчас будем хавать ее. Вот сюда, Дима, на стол. На эту. Поместится, я думаю. А эти, Дим, что, сейчас пожарим? Или попозже? Вот эти хотим пожарить. Мы с дочей на шампурах, а Дима говорит на вот этих. Я не знаю. Может, на шампурах ее, Дима? Не, ну вот эти нет. Сейчас хлеб будем жарить. Аккуратно, а то я тут мыла. Сейчас хлеб будем жарить. А, ну хлебушек, да. Вилка есть. Ой, аккуратно. Ой-ой-ой. Ать, ать, ать. А я сейчас хлебушку. Поль! Ребятки, запашок такой вкусный. Сейчас Дима хлебушек пожарит. Он сейчас быстро. Ну да, быстро. Надо тарелочку принести, Заюнь. Сейчас он вот так на это. Мясом пахнет так. Хватит? Да, хватит. Это тарелочку принесешь или мне принести? Сейчас. Сейчас зажарим. Полиндрик! Там соседи ходят. Поль! Поля! Сюда! Скорей! Ой, ну что, ей же там интересно. Ой, ой, ой. Пуля! Зараза. Ой, ой, ой. Ей интересно там. Ага. Ой, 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 истерика, истерика. Сегодня мы же собирали, я, ребятки, не показывала это, ходили, ну, в лес, не в лес, да, ну, у нас тут в степях. И немножко собрали на зиму, ну, знаете, может, на Новый год, там, ну, когда придется жарить, чтобы мокрые не были, это, чуть-чуть. Да, на супчик, на борщик, Дима говорит. Ну, чуть-чуть собрали, да, этих. О, нормально, нормально, нормально. Горячо, чем-нибудь бы это самое. О, и тостер не нужен, да? И тостер не нужен, ребятки. О, нагавкалась, воды аж пьет. Жопа. Хватит или там? Да, хватит. Поджарь, поджарь посильнее тарелочку. Принесла тарелочку, ребятки. Погодка такая. Тучки немножко ушли.
Ну, в общем, закат. Я не знаю, сколько, Дим? Наверное, уже часов 5-6, да? Не, в 6 бы уже 5, темно 9. было. В 5. Ну, Я себе, закат. давай. Такой я снимаю. О, да, вот такой на мене. Ай-яй, холесенький. Хорошо, когда погода классная. О, упал. Это последние денечки все-таки, да, тепла. И вот все-таки, ну, хочется, да, вот уже последние эти, конечно. Потом холода начнутся. О, горит, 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 вонай, вонай. Вонай, вонай, вонай. Сгорает. А потому что жар очень сильный, Я ребятки. ветерок подулся просто из-за этого. Не, ну и жар очень конкретный. Тут вот так я стою. Хватит, хватит, да. Угу. Кто-то спешит. Ребят, всем привет. Всем привет. С вами все отлично, все клубнично. Ребятки, у меня мукбанг. Жареный хлебушек, вот такой. Я, наверное, далеко буду, ну, поставила так. Ну, потому что стол такой. В общем, да. Он горячий. Вот такая, ребяточки, сок течет. Так. Дочка, эту бери. Угу. Тебе ножку? Тарелочку возьму. Я вообще-то, конечно, крылышку. Ну, сейчас крылышку. А это, короче, садимся. Дима говорит, может, халат переоденешь? А что как бабулякой? Я говорю, да и пускай буду бабулякой. Сейчас он порежет. Горячая. Горячая, да. Горячая. Так. Перц мой любимый, ребятки. Ребятки, цветочек. Крылышку тебе. Ага. Это, вот это, это забери, на. Не, А я крылышки буду. Я люблю смаковать крылышки. ты что будешь? Ножку давай. Она крылышки так немножко плохо объедает. Дочка, возьми этот. Отвлекаюсь. Капустка. Сама солила. Очень вкусная. Не, ну вы дайте. Ну, у меня ж там ребенок пуля, как всегда. Кто меня не смотрит, тот смотрите. Подписывайтесь. В Дзене, если хотите подряд видео, не только там мукбанги, подписывайтесь на Дзен. Под видео будет ссылка на Дзен. Не, капусточка вообще-то Вкусная, да? Капусту я готовила Даже мухи сегодня проснулись, ребятки. То засыпали. Капусту я готовила... Есть женщина-блогер, ну, пожилая женщина. Я наткнулась на нее, и она готовила капусту. И я решила по ее рецепту. Дима говорит, очень вкусная. Дай бог ей здоровья. Так что, взяла. Сейчас пули тебе дадим. Ну что вы, ребятки, вон она. Самый главный человек. Она же, если мясо учует, все. Ну, Не всё. толкни, Дим сидит. Это что вы? Она без мяса Горячая. жить не может. Горячая. Мгм. Всем приятного аппетита, не сказала. Далеко, да? Далековато. Так поставила. И стол все равно не видно. Могу ближе поставить. Вика, что ты не закрываешь? Газы выходят.
До папика не съездили? Угу. Да, папа ж не поехали сегодня. Тоже дела были. Так что сейчас выпьем за его здоровье. Пей. Не буду. Сегодня пятница. А еще и 6. Я многое не досказываю, а сама ж, знаю, люди, может, новые посмотрят. Я как прилипают сразу это. Моему папе сегодня день рождения. 70 лет. Чтобы у него было здоровье. Дима говорит, много сил на рыбалку. Он любит на рыбалку ездить у меня. Поближе поставлю. Мне кажется, так далеко вы, ребятки. Мубан такой простой. Все, давай. Запас. Вино обалденное. Свое. Сладкое, вкусное. Идеальное. Очень сладкое, хорошее, да, папа? Угу. А что ты хрустящий не ешь? На салат другой ест. Помидоры, огурцы. Капусту попробую. Очень вкуснючая. Угу. Я полотенцем вытираться. Как хорошо. Когда тепло, тихо, вечер, да? Не сидеть вот так. Обалденно. Музыка играет немножко. Ну, тихо сделала. Тоже погрызла. На, да, кушай. Краска вот смывается, и красная прям становлюсь. Прям вижу. На камере. Угу. Коричневая, какая была. Не коричневая, она вот, особенно на свету, какая-то красная. А Тимоха дома спит? Ну, вот эти большие пули давай. Да. Ты мог сейчас насобирать. Ну, попробуй. Эту капусту. Вкусно. А я и лук, и перец, и все. Капусту, говорит, надо есть еще. Хочу погрызть эту. Она все успевает. Поля, ну нельзя. На. Вот это мягкая попа. На. Все успеваешь и гавкать, и кушать. Капуста. Капусту надо есть. Девочки знают для чего. Для того, чтобы была большая грудь.
Вкусненько, пап. Мы целиком давно не жарили, да? Да, Поль, ну хватит, да? Людям на нервы действуешь. Да, дорогая. Так, ей, наверное, уже хватит. А она потом квадратная ходит. Вон собираем кучку. Капуста суперстар. Да, пап? Смогу я Ну, отломать? это хлеб едите вообще? Да, я ем. А что? Папуль, у меня... А, это отломаешь, пожалуйста? Ребятки. Ну, это невозможно не облизать. Не, это много не надо. Чисто крылышко. А, ну ты Горячего. не открыла. Чуть-чуть горячее. Ох, хорошо. Вот, ну то капец. Давай я вот так половинку пока отломлю. Угу. Если вкусно, то вкусно. Наешь? А знаешь, почему она Ну, вот так сейчас обрызла? назад слушай. Она же недавно ела. Она час назад ела. Доча со школы пришла в 4 и поела. И мы вот как раз через час приготовили. Естественно, не сильно голодная. Сейчас уже рано. Ага, дорогая. Ты же собьешься. Лё, комар летает. Не надо, хватит делать. Вот так вот просят. У них есть силы воли не давать. А я не могу. Хотя знаю, что потом тяжело ей. Сейчас вот рано темнеет, да? А, да, мы ж пьем еще. Ребята. Бухаем же. Это. Это вытирай. Салфеткой так тяжело вытирать. Я руки помыл и облизываю пальцы. Да. Глянь, сколько комаров. Ну, это. А я побрызгалась. Я брызгалку вынесла и побрызгалась. А они вот так все равно вокруг. Когда темнеет, очень много комаров, да? Ну вот когда смеркается, а потом вроде бы бах и все. Ну нету, да? Сюда так глянь. Они прям на лицо, на это побрызгать тебя. А что, возле меня тоже так летают? Да Ребят. ты побрызгала же. На тебя побрызгать тоже. Давай. На его побрызгать. Это папика. Здорово. Ой. Ой, ну вообще супер. И вот я перебиваю же. Одна хоть чуть-чуть не перебиваюсь, я вот так сук хочу помогать. Сейчас рано же темнеет. А зимой вообще, да, будет в 5, уже чуть ли не в 4, да, темнеть. Ну, полпятого, около 5. Да. А он у меня в 7 приходит домой с работы. Капец. В 6 уходит, темно. В 7 приходит, темно. Да, папуль? Все время темно. Комар прям. Ну, не за меня. А есть такой момент, вот они буквально, вот я же говорю, когда смеркается, вот в течение полчаса, да, они прям зудят. Я не знаю почему. А потом бах, тишина. Ну, пропадают. А вот именно в период, когда начинает темнеть,
Они начинают. Оля скажет, она сама грызет, вкусно. Объестся. А мы сегодня ходили, когда собирали дрова. Ну, с тачкой это сама. И кусаю, да? Через носки. Заразы. Надо посильнее попшикаться. И ее с собой взяли. Пулю. Ну, короче, гуляли. Да. Ой. Пока мы дрова Дима валял, она бегала. И прикиньте, вот такой маленький заяц. Как она его не увидела? Я пуля. Да, мы тоже не увидели. Но он рядом прям был. И он раз, видимо, сидел в засаде. И он масенький такой прям побежал на поле. А потом пришли, и я говорю, Дим, здесь не рубай, чтобы вот эти опилки не летели. И мы там, на задах, короче, Дима рубал. А Пуля жуляла. Ну и вот эта собака, кто меня смотрит, с кутятами, прикиньте, идет. Как моя кинулась. А та, так чисто просто огрызается. Я говорю, господи, она ж тебе вот так за секунду шею прогрызет и все, да, Дим? Ну да, это один вообще раз же. попасть и Да. спать и все. А это пофигу моей. Говорю, Пуля. Потом мы начали как бы разнимать, да, страшно тоже за свою. Глянь, меня укусил прям за ногу. Зараза. Вот. Ну и, короче, потом домой ее загнала. Обезбашенная, не боится. Пофигу ей, бартерьер или кто не там. Как ты все равно говоришь, самое главное нападение. Ну да. А маленькая глянь, прям укусила. А если бы убегала, она догнала бы, загрызла. Уже. Но она с кутятами из-за этого еще страшнее. Кутята какие-то страшные. Не знаю, от кого они. Они худые, видимо, не едят. Какие-то, да, страшноватые какие-то. Так, что, я покурю и дальше продолжу есть. Слушай, меня комары вообще долбят. Я же, видишь, ты ногу съел. Ой, Дима, ты сможешь подняться, сигареты достать? А вот эту будем обжаривать? Или не будем? Ну, давай попробуем. Я-то пробовала с Викой. Ты не пробовал уже. Вот эти конфетки, девчат. Шашлычки, по-моему. Если кто пробовал, Руки вообще все. в мясе. А так, ладно, я сигарету сама возьму. Ой. Мы по-домашнему одеты, так что не обижайтесь. Мы дома. А это самое... Что хотела сказать? Блин, комары с собаки. Я хотела попозже жарить. Диме говорю, давай попозже. Он говорит, темно будет. Я говорю, да блин, свет включим, это самое. Тут свет можно и тут включить, и там включить, и тут. Просто, да, вот когда темнеет, период такой, вот комары почему-то прям наседают. Хотя я брызгала, да? Сейчас еще вот тут нога протяну. Оля, а ну-ка отойди оттуда. Ну, еще раз говорю. Пакет надо. Сейчас пальцы оближешь горькие. Дима не разрешает, что я так брызгаю. Она такая вот пахучая, но она термоядерная. Потом, не дай бог, если попадет, он ругает, говорит, через пакет, через перчатку. Это вот брызгать. Ой, девочки, приятненько, да? Как будто солнце. Вот смотришь на них, и как будто солнышко. Классно. Как Вот. в американских мультиках конфетки. А что там, жарят, что ли? Ну, откуда это пришло? Попробуй. Ага. Будешь снимать? Галь, будешь снимать? Мы с Викой на одном шампуре, ребятки. Мы одну конфетку одели и пожарили. Она так тянется прям. Но мы прям на костре жарили, Дим.
Не на этом. На углях, она должна как шашлык. Ну, мы на костре жарили, она прям обалденно. Смотри, пойдем. Она секундой готова. Говорит, пойдем посмотришь. У нас мухбан вообще-то, Дима. Ну, так долго они будут, видите, ребятки? Так долго они будут. А мы жарили, когда костер прям вот сильный был. И раз, Вика, раз, пару раз. И она так тянется. Это, и ну сахаром пахнет, ребятки, вот это ерунда, видите? А так долго они будут. Может кинуть? Надо думать. Не, может кинуть пару штук? Раздуть. Что ты там, дорогуша? Сосед ходит. Она соседа очень любит. Влюблена в него. Не, я тебе говорю, на костре немножко надо. Он раздувает, ребят. О, видите, поджарилась. Одна. А ну мы прям сильно с Викой зажарили. Ребятки, это голова грязная. Потому что я не купалась, это после шашлыка будем купаться. А то дымом же все равно пахнет. Пуля, ты соскучилась по нем? Вот такой у нас мукбан. Зажариваются. Ну, вот эти тягучки, конфетки. Жевательные вот эти. Хорошо. Что, уже все? Ну, давай. Попробуем, ребятки. Пепельницу. Тащи, попробуем. Ну, я-то пробовала. Мы с Викой попробовали. Ой, хорошо. Не жарко, классно. Это мы в голяке. Видите? Ой, даже палка горячая, вот такая фигня. Ребятки. Она, короче, тянется. Лаки. Это капец вкусно. Пробовали на костре? Угу. Вкусно. Ты еще пахать? Угу. Да. Это смотри, аж прокололась. Я пойду еще. А ты? Я сейчас себе пожарю. Вкусно. Вот такой вот вкус, знаете, вроде бы как и мороженое тут же как потаивает, знаете. Тут и вкус какой-то, да, вот. Интересный вкус. Попробуйте, если вот кто может сделать. А выпила. Классно. Грязная. Ребятки. Чумазая. Вкусная. Необыкновенный вкус. Вот так, когда ешь, ну, а вот так вообще по-другому. Дима жарит. Вкусно. Темнеет. А мы сейчас будем сидеть, свет включим. Ребятки, не вижу уж 23 минуты. А то ж как у меня грузится интернет. Комары. Ой, цветочки мои, ребятки. Красивые. Обалденные. Ну та роза вообще розовая пахнет. А я не нюхала. О, да. Я ее сорвал, она вообще. Ой, она вообще, да, она пахнет. Вкусно. Ну, я, конечно, желтый цвет больше всего люблю. Но говорят, желтый цвет расставания.
Поэтому Дима вчера подарил красные. Ну, он всегда мне красные дарит. Но вот желтые... Ой, позавчера, да. Гля, у меня аж это липнет рот. Ну, желтый цвет я вообще... Это самый любимый мой цвет. Это вообще супер. Ребятки, буду отключаться. Что, будем доедать? Мясо быстро остывает. А, еще одну? И так жирная. Ну, чтоб на любовницу уйти, скажет, пусть жрет, толстеет. Папа, ты... Ну, я сейчас себе пожарю. Ты уже мне третью даешь и это... Блин, девчат, супер классно. Ну, вот это горячая. Ну, это супер. Вкус вот... Я не могу объяснить. Вроде бы как и мороженое. Тут же что-то вот... Вот попробую. Вот необъяснимый вкус. Такой... Побрызгать надо. Дима стоит, говорит, комары. Угу. Да, комары, да. Мукбанг, видите, и собачка у нас все. Все как надо. Вкусно, ребят. Сладкого сегодня я предостаточно поела. Единственное, губы сильно липнут. Когда кусаешь, мыть нужно губы. А свет, папуль, включить. Комары. Ой, хорошо. Да, пап? Обожаю вот так, когда сидим. Пап, ну съешь ты, что ты? А ты спроси, будет она? Сегодня помидоры, которые покупали, ну, кто смотрел мои видео, классные. Хотя вот они по 80, да, Дим, были? Но обалденные это самое. Понес? Вики понес, да. И это помидоры вкусные, прям такие, ну, знаете, вот не жил, ничего, такие мягкие, хорошие. Ну, для салата прям обалденные были. Ой, хорошо. Люблю вот так вечером сидеть. В нарды иногда играю. Такие, люблю хорошо. Тихо, ветер. Облачно, с прояснениями. Ночью плюс 12 передали сегодня. Захотела? Нет, не сильно понравилось. Да, ну вот мы жарили, она говорила. Она говорит, ну тянется, это, ну как бы, она такие вот. Но она, во-первых, пришла, когда поела, она же их стала есть. Поэтому она, видимо, так их наелась, и это... Дочу заставляем все есть. Ой, хорошо. Спинка болит что-то, ребятки. Так, ну что, буду отключаться я. Да? Не, болтать можно сколько хочешь. Ну, если бы хорошо грузился бы, знаешь, то можно было бы сидеть, разговаривать. Ну, короче, ребятки. О, гля, я взяла, и у меня сразу белая засветилась. Ну, фонарик, говорит, включи. Всем пока. На Дзен ссылочку оставлю под видео. Заходите, смотрите. Пап, ты где? Всем пока. Всем пока.